В эфире программа «Актуальное интервью», в студии Дарья Короленкова. Здравствуйте. В рамках фестиваля «Мусустар» проводится молодежный патриотический конкурс «Лента времени». Конкурс приурочен к 80-летию Победы и Году защитника Родины в Якутии. Его цель – повысить историческую грамотность молодежи и развить патриотическое сознание. О конкурсе и возможности принять в нем участие мы сегодня поговорим. Гости у нас в студии Матрена Федосеева, председатель Ассоциации молодых педагогов Республики Саха-Якутия. Матрена Семеновна, здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, поподробнее про свой трек в рамках фестиваля, который пройдет в Мусустар, и какое мероприятие вы проведете. В этом году фестиваль Мусустар проходит уже 5-й раз. И традиционно трек «Перспективы в Познании» проводит именно Ассоциация молодых педагогов Республики Саха-Якутия под эгидой Министерства образования Якутии. В этом году есть небольшие изменения. Помимо нас, в нашем треке будут участвовать движение первых. Они планируют провести большой слет республиканский для детей, которые состоят в движении первых. Наш трек, получается, имеет два направления, и одним из которых является как раз-таки «Лента времени». А этот слет будет до Мусустар фестиваля или во время? Да, он еще начинается. Кто может принять участие в конкурсе? В конкурсе «Лента времени» может принимать участие любой желающий житель Якутии, либо временно прописанный не менее 6 месяцев на территории Республики Саха-Якутия. Молодежь от 14 до 35 лет. А когда заявки уже можно подавать? У нас в данное время уже проходит отборочный этап. Он стартовал 1 февраля и будет длиться до 15 февраля. Окончание отборочного этапа состоится вечером 15 февраля в 23 часа 59 минут. А как участники смогут пройти тестирование? Чтобы пройти тестирование, надо подписаться на наш телеграм-канал РОАМП-РСЯ, расшифровывается как «Региональная общественная организация Ассоциации молодых педагогов Республики Саха-Якутия». И там есть ссылка для прохождения отборочного этапа. Если участник проходит отборочный этап, то автоматически считается, что он принял участие в конкурсе. А что конкретно они должны сделать для того, чтобы подать заявку? Просто пройти тестирование. Это уже является как заявкой на конкурс. Что из себя этот конкурс представляет поподробнее? Получается, наш конкурс «Лента времени» состоит из 3 этапов. Первый, как я уже говорила, это отборочный этап. Это онлайн-тестирование, которое состоит из 24 вопросов про историю Якутии, начиная с 1945 по сегодняшний день. А потом второй этап – это написание эссе. Мы планируем его провести в очно-заочном формате. Для жителей города Якутска написание эссе состоится 3 марта в IT-парке с 2 часов. А для жителей муниципальных районов мы проведем эссе в онлайн-формате. Они будут на местах уже приходить у себя в районе. Мы будем наблюдать за ними в онлайн-формате. То есть они дистанционно смогут свои работы отправить? Да. Там будут у них свои экзаменаторы, а мы как наблюдатели подключимся. И третий заключительный этап – это у нас ток-шоу. Он будет проходить с 17 марта по 22 во время проведения самого фестиваля в городе Якутске. А что из себя представляет ток-шоу? В ток-шоу будут вопросы. Тоже связанные, про историю Якутии, про влиятельных людей, которые повлияли на развитие нашего региона. И в таком духе. В общем, историю Якутии должны знать участники. Очень хорошо. А сколько участников проходит на полуфинал? На полуфинал планируется прохождение 330 участников по 3 возрастным категориям. Первая категория – это у нас школьники, начиная с 14 по 17 лет. А потом вторая категория – это у нас студенты с 18 по 24. И третья категория – молодежь до 35 лет, получается. А как будет проходить написание эссе?
И какая тема, можно рассказать поподробнее? Написание эссе, там есть свои требования. Все требования, примерные темы, а также список участников, которые прошли на полуфинал, мы опубликуем также у себя в телеграм-канале 22 февраля уже. А есть ли какая-то информация примерных тем? Примерная тематика будет связана с патриотикой. То есть с патриотическим Да. направлением. Кто будет проверять эссе? Может быть, расскажете про состав жюри? Да, есть у нас комиссия по проверке эссе. Он состоит из 30 людей. Туда входят наши учителя истории русского языка, якутского языка. То есть эссе у нас может быть написан как на русском, так и на якутском языках. И у нас также в составе жюри есть Евгения Андреевна Долгова. Это наш хедлайнер трека, который прилетает к нам из Москвы. Евгения Андреевна сама является доктором исторических наук. Она директор Центра истории российской науки и научного технологического развития. Является также профессором Российского государственного гуманитарного университета и имеет более 100 научных исторических работ и учебно-методических материалов. Вот на что главное они будут обращать внимание, хотелось бы узнать, может быть, есть какие-то правила при написании эссе или критерии? Да, вот как раз-таки критерии, они станут известны после 22 февраля, мы все опубликуем. Но, конечно же, будем смотреть на правописание, да, и вот как человек видит, то есть как раскрыл тематику эссе. А сравнивая, если с прошлым годом, достаточно ли много участников принимало участие в прошлом году на Мусустаре по этой тематике? Или была другая? Нет? Да, тематика в прошлом году была немножко другая. Вот сегодня, допустим, да, сегодня утром, как я посмотрела, тестирование уже прошли более 500 человек. Это уже превышает? Да, сегодня у нас, получается, еще 2 дня есть. А сколько человек пройдет финал? Финал пройдет только 15 человек, и это уже по 3 возрастным категориям, то есть в каждой возрастной категории будет по 5 финалистов и только 1 победитель по каждому возрастной категории. Может, есть какие-то советы, которые помогут начинающим участникам вот, все-таки принять участие в конкурсе? Советы, да? Или что нужно в первую очередь знать, может быть? В первую очередь нужно знать вот именно историю с 1945 года. Это вот в целом в России, в республике? Или только республике? Мгм. То есть готовиться нужно в этом плане. А Да, где, в вот, этом как вы думаете, брать информацию, может быть? Брать информацию в любых библиотеках. Ага. Есть также у нас электронные библиотеки, как iLibrary, допустим, да? Вот. Ага. Есть весь интернет. Вот у нас в этом году год защитника Отечества. Как думаете, почему вот нужно принимать участие в таких конкурсах? И все-таки тематика ли совпадает ли вот как раз-таки году нашему? Да, тематика как раз-таки совпадает. Мы для этого и планировали наш конкурс, да, чтобы развить вот эти наши ценности, да, традиционные, духовно-нравственные, да, и связанные с патриотическими тематиками. И действительно, молодежи, наверное, нужно принимать участие. Да. На этом у нас все. Спасибо большое, Матрена Семеновна, что посетили нас сегодня. Спасибо вам, что пригласили. Это была программа «Актуальное интервью». Я с вами прощаюсь. До встречи.